Всем привет! Вы на моем канале. В сегодняшнем видео я вам хочу показать, как я буду делать бомбочки для ванн. Для этого нам понадобится соль, потом нам понадобится лимонная кислота, пищевая сода, краситель тоже пищевой и ароматизатор. В моем случае это духи. Поехали! И мы начинаем делать. Для этого нам понадобится 6 столовых ложек пищевой соды. Добавляем. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Затем нам понадобится 3 столовые ложки лимонной кислоты. Ну, я буду брать У нас вся Теперь все это мы перемешиваем, и потом мы добавляем 3 столовые ложки соли. Раз, два, три. Теперь все это мы тщательно должны смешать. И теперь мы добавляем пищевой краситель. Я добавлю пол такого пакетика. Думаю, пока хватит. Если что, еще добавим, если цвет будет не Перемешиваем. Мы для тщательного перемешивания перемешивали это все руками. И теперь мы добавляем э, наш ароматизатор. Для хорошего формирования бомбочек мы добавляем туда спирт и тщательно все это перемешиваем. Теперь мы начинаем вылепливать из этого всего бомбочки. Поехали. Берем бомбочку и начинаем. Мы решили использовать другой способ, и мы будем набирать вот в такую вот крышечку нашу бомбочку, уплотнять и пускать. И вот наша бомбочка, и сейчас мы ее будем запускать. Поехали, 3, 2, 1. Давайте немножко рас... Распылю Круто Смотри а -а -а! Куда улетела пробка Класс Смотрите Они аж какими-то кусочками небольшими Все растворилось, кстати все, все, все растворилось, ничего нет вообще. Ну, да. Круто. Так. Вот таким получилось мое видео. Если вам понравилось, оно, ставь лайк, подписывайся на мой канал. И до скорых встреч. Пока-пока.